Все горело, все пылало. 13 машин сгорело. Дети все перепуганные стояли на первом этаже, кричали, плакали. Сыпалось стекло, здесь был огромный пожар, машины горели. Дом весь дрожал, и сыпали стекла один за одним, ну, уже где-то десяток было взрывов. Нереально было выйти, даже в убежище побежать. Она выезжала на выезд. Такое впечатление, что он прямо вот над домом. И гудит, и так противно аж. Дети вот так вот голову закрывают.